Века, ты подсаживать друг друга будем, да? октября у меня будет здесь концерт, там я попою песни всякие, и такие, сяки. Вот, ну а сейчас несколько песен, одна из которых написана совсем-совсем недавно. Начать хочу с такой маленькой псевдопритчи. Однажды в саванне жираф встретил черную зебру, изумился и говорит: «Зебра, что ты такая черная-то?» Она говорит: «Я не черная, я в тельняшке». Он говорит: «Да, а полоски где?» Совпали. Жизнь наша тельняшка, белая, черная полосочка. Ну, сейчас они совпали, тем не менее. Она как перья.